кровати. Я думаю о ней, а кто она, кстати? Я не знаю имени, не помню цвета глаз. Я выясню все это, может, в следующий раз. Она проходит мимо, меня сшибает ток. Губы ее нежные, похожи на цветок. Когда я вижу ее, да так и просится сказать: красавица, ты знаешь, мне хочется тебя поцеловать.